Еноты в зоопарке, так же, как и в природе, одними из первых впадают в зимнюю спячку. А кто еще любит смотреть длинный зимний сон? Мур, тебе этот зверек хорошо знаком. Как-то летом мы встретили его в лесу. Ты хотел с ним поиграть, а он взял и свернулся в клубок. А, ежик! Да, конечно, ежик. Ежик! Помню, что за колючий колобок. С ним подружиться Мур не смог. Ты лапами его не трожь. Уколет иголками еж. Ежи в зоопарках, так же, как их собратья в дикой природе, на зиму ложатся спать. Прямо сонное царство какое-то. Да. И к этому зимнему сонному царству, к медведю, еноту и ежу, другие звери присоединятся. Барсук уснет до весны. Бурундук тоже уснет. Ой. Любитель зерен и кореньев Сурок. Ага. А также любитель порезвиться Тушканчик тоже будет отсыпаться. Как много зверей отдыхают зимой. Да, силы копят к весне. Надо нам скорее в зоопарк пойти, пока они не уснули. Я всем соням животным спокойной зимы пожелать хочу.